Всем привет! И сегодня я сниму видео про мои резинки. Ну, в общем, как я плела браслеты. Ну, это не очень важно, но хочу, чтобы вы узнали об этом. Так, вот, эта баночка. И вот такая вот коробочка, да. Эта баночка состоит, там был крем раньше, и сейчас его там существует. Такой вот крем там раньше был, там написано все непонятно. Живой. Что-то тут написано живой бальзам, кондиционер. Это слишком уже. Вот. И вот такая вот коробочка, где написано чай Липтон. Я его пила, чай такой Липтон. Там еще что-то написано. Просто камера не так уж и делается. Вот. Есть, в общем, резинки, которые у меня есть. Сейчас я вам все покажу. Вот. Они у меня вот в таком вот пакетике. И вот видите, там все пусто. Вот да, вот в таком вот пакетике. Вот у меня две вот такие вот закрючки, чтобы плести. Вот такая вот оранжевенькая и синенькая. Они мне помогают плести. А то у меня пальцы ведь болят, когда я плету, блин. У меня они прям болят, я не знаю, до какой степени. Ну вот. Вот. И вот какие у меня на примере есть вот эти резинки. У меня вот есть на примере вот такая вот оранжевая резиночка. Сейчас. Резиночка такая вот оранжевенькая. Вот. И вот красная резиночка на примере. И вот еще какая есть. Мне вот эти вот больше всех нравятся. Вот. Что тут вот в этом пакетике лежит? А здесь я уже, которые сплетенные. Вот. Тут Настенька Юлдашева. Да, это мой номер. Короче, первый вот такой вот браслет. Он вообще просто, наверное, суперский браслет. Он обделан вот такими вот крючками. Кстати, я крючки вам не показывала, но вот такими вот крючками он обделан. Вот, ребята, как они одеваются. И вот такое вот колечко у меня есть. Вот, такое вот колечко мне большое, но оно мне, наверное, пойдет. Черный браслет. Вот такой черный браслетик, он мне очень нравится. Ну, это выбор. И вот как он одевается. Очень нравится. И самые крутые это зеленый и розовый. Это самые крутые. Сейчас посмотрите, какие они у меня надеваются. Вот, ребята, как они мне надеваются. Вот первый браслет и вот второй. Вот так вот. Все. Спасибо за просмотр. Почему бы ему не поставить пальчики вверх? И желаю вам удачи. Подпишитесь на новый канал моей подруги Сашуля Кэтми. И кому понравилось это видео, всем бай-бай.